Тихо, стой, я его тебе покажу, смотри. Я буду бить вот так. И потом, короче, вот так вот буду делать, а вы должны за это время убежать. Вот вот. Но когда, посмотри, когда я тебя ударяю, ты уже должна поправляться. Это уже больно. Это не больно, я буду уж... Я слабо легонько ударю. Люди, активнее думайте, а вдруг нам бомж забежит. Да это не мы открыли, там продукты носят. Да, Ну, давайте. ты будешь, И смотри, как Ника.